शचि पूतम अतस्वरूपम् रूपम् तस्सागजाबुरीपुरीम् माचुरीम् गोस्वात्रिम् राधाकुन्दमगिवरम् अहरारिका प्रतित कृपया श्री गुरु तम नतोस गुरवे गौरचंद्राय पदकायत्राय कृष्णाय कृष्ण भक्ताय तद्भक्ताय नमो आनन्दलीलमाय विग्रहाय हेमपद्यव्यचाविसुन्दराय तस्मै महाप्रेमरसप्रदाय चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते भक्त्या सुकुमम कृपा निधे सुपीचरण किं कुरिं कुरु तवैवस्मि नाजवामि त्वया विना तीर्थ्याय देवी तं नमः चरणान्तिकम् First of all, I offer my assistant Dandavat Puspanjali. My heart like flowers thousands of times at the lotus feet of my supremely worshipable spiritual master Asmadiya Paramaraja Tama Guru Pada Padma Nityalila Pravishta Om Vishnu Pada Ashtotara Satasvi Rupanuga Charivarya Srila Bhakti Vedanta Narayana Goswami. Прежде всего я предлагаю свою шаштанду Дандават Пушпанджали, свое сердце подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз лотосных стоп моего духовного учителя, который является объектом моего поклонения. Нитья лилы правишты ом вишнупада что тарашата шри рупа нугачари вари шрилы бхакти веданты нарайна госвами махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my param gurudev and to Srila Prabhupada and to all of our Sri Rupa Nuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи поклонов у лотосных стоп моего Парам Гуру Дева, Шрилы Прабхупады и всех представителей нашей Шри Рупа Нуги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavis. И в завершение я предлагаю свои поклоны всем Вайшнам и Вайшнави. Шрила Гуру Девки!
Sri Chaitanya Mahaprabhu told that the purpose of your life is only to attain Krishna prema, pure transcendental love for Sri Krishna. Sri Chaitanya Mahaprabhu учил тому, что цель человеческой формы жизни заключается в том, чтобы обрести Кришна прему. Кармасья нандрия прити яво дживети явата. As long as one is alive, до тех пор, пока человек жив, one should try to be healthy and use one's time fully to search for the absolute truth. Человек должен беречь свое здоровье. Тапитьяса нато ясчая карма бихи. No other purpose should be there in any activity that you are doing. Человек должен беречь свое здоровье и преследовать упорно вот эту цель обретения Кришна премы. И никакие другие занятия не должны отвлекать его от этой цели. Нато ясчая карма бихи. It means even the if you have to do some karma, some daily activity. Даже если надо делать какие-то дела ежедневно. They should be done without attachment. Их нужно to the result. Исполнять без привязанности к плодам деятельности. Without considering oneself to be the cause of the fruit of activity. И не считая себя причиной проявления плодов деятельности. Without the conception of being the doer. Не считать себя картой действующим. Only for the sake of purification. Просто исполнять свои обязанности ради очищения. As a support for one's devotional practice. Это будет как поддержкой для нашей практики преданного служения, как опорой. That it is only Krishna who is giving the fruit of all work. Вот эту кармическую деятельность мы совершаем, понимая, что Кришна дает плоды этой деятельности, никто другой. So it is not Swarupa Siddha Bhakti, but Aroopa Siddha Bhakti. Это не является Swarupa Siddha Bhakti, но является Aroopa Siddha Bhakti. So our entire existence, every activity, should be focused on this. Наше все существование, все наше время должно быть уделено преследованию этой цели. Time passes very, very quickly. Время бежит очень быстро. And all the worldly activities, in the end, one will discover they were not only a waste of time, but have a negative effect. И в конечном итоге человек непременно поймет к концу жизни, что вся мирская деятельность это не только ни к чему не приводит, но, к сожалению, приводит к негативным последствиям, вредоносное на самом деле. So, the direct way to search out the goal of life, Krishna prema. Прямой способ обретения этой цели Кришна премы. Is Харинам Санкиртана. Это Харинама Санкиртана. Sri Chaitanya Mahaprabhu said, Sankirtano hoite papa sansara nashan chitta shuddhi sarva bhakti sadhana udgam. From this loud chanting of the holy names in the association of pure devotees. Chaitanya Mahaprabhu объяснял, что во время громкого воспевания, совместного воспевания святых имен в обществе чистых преданных. Папа сансара нашан. Then all one's sins and all one's entanglement in worldly activities is destroyed. Уничтожаются все грехи и все кармические завязки индивидуальные, которые вовлекают нас в продолжение мирской деятельности. This entanglement in material life is only due to contaminated citta. Все эти завязки, которые вовлекают нас снова и снова в мирскую деятельность, so, это просто загрязнение читты. Шудда читта. Читта шуддхи. By Харинам Санкиртан, the citta, the mind becomes completely cleansed. Поэтому главный способ отсечь себя от мирского это очистить читту. И читта очищается во время Харинама Санкиртаны. Читта шудди сарва бхакти садхана удгам. And then actual садхана can appear. И потом уже проявляется настоящая истинная садхана. Де анукульяйна кришнану шилам бхакти уттама. Transcendental бхакти. Истинная трансцендентная бхакти. And as one engages in Харинам Санкиртан, experiencing the appearance of the vrittis of the bhakti shakti. Чем больше человек вовлекается, участвует в Харинама Санкиртане, тем сильнее он чувствует влияние бхакти шакти. Then Sri Chaitanya Mahaprabhu said, Krishna prem udgam premamrita ashwadan Krishna prapti sevamrita samudre bhajan.
Krishna prem udgam. Ecstatic love for Krishna rises up in the heart. Экстатичная любовь к Кришне вздымается в сердце. Yamaraj is calling. Это последнее предупреждение всем по поводу телефона. Krishna prem udgam. Love for Krishna rise up in the heart. Prema mrita ashodan. And the devotee, though he is physically in this world, internally he relishes the fruit of love for Krishna. И вот эти волны премы, Кришна према вздымается в сердце, и преданный продолжает пребывать на физическом плане, присутствовать, он уже внутренне вкушает вкус этой любви. Krishna prapti. Krishna prapti. And that love is the cause of him attaining Krishna. Эта любовь позволяет ему обрести Кришну. Сейвам брита самудре маджан, and then this Харинам санкиртан, it immerses one in the ocean of Сейвамрита, direct service to the lotus feet of Radha and Krishna. И тогда Харинама санкиртана погружает человека в океан Сева Амриты, океан нектара служения Радхи и Кришне. So парам виджайте Шри Кришна санкиртана. All glory is to Харинам Санкиртане. Посему вся слава Харинама Санкиртане. So tomorrow everyone be ready. Завтра будьте готовы. We're going not on a boat, on two boats. Мы поедем не на одном катере, а на двух катерах. All over St. Petersburg with Харинам Санкиртане. По каналам Санкт-Петербурга, воспевая Харинама Санкиртану. So Sri Chaitanya Mahaprabhu was relishing the verses that he himself had composed. Чайтанья Махапрабху вкушал эти стихи, которые сам же он и сочинил. In his final days in Gambira. В последние дни, которые он проводил в Гамбире. He said, Ей рупе лойлена према упужай Тай лакшан слокшуно свару прамарай. O Sarup Damada, Hey Roy Ramananda, listen, in which way a person should accept the holy names by which prema arises in their heart? Обращаясь к Сварупа Дамодару и Рай Рамананде, Чайтанья Махапрабху сказал, послушайте меня, объясню, каким способом человек должен принимать святое имя, чтобы према проявилась в нем. Тнадапи сунитена, тарорапи зистуна, амани наманадена киртаня садари. And explain the meaning of this verse himself. Сам Чайтанья Махапрабху объяснил смысл этого стиха. In explaining this verse. Объясняя этот стих. Шри Чайтанья Махапрабху said, Утам я апанаке мани тринадам Дуй пракаре сахушната каре брикшасам. Even though a Vaishnava is the topmost person in all society. Несмотря на то, что Вайшнав занимает наивысшее место в обществе, he considers himself to be less significant than piece of straw in the street. Несмотря что по факту Вайшнав занимает наивысшее положение в обществе, сам он себя считает ниже соломы. And he tolerates no everything in two different ways. И Вайшнав терпит все, что происходит, двумя образами. First of all, Брикшаяйна котилея кечуна блай Сукиле милея кари пани намагай. If someone will come and cut a tree, если кто-то подойдет с топором к дереву и начнет срубать его, кичуна балай, the tree will not say anything, it will not protest. То дерево не станет защищаться и не станет протестовать. And сукиле милея кари пани намагай. If the tree is drying up and someone is going by carrying water, he will not tell them, oh, give me some water. Даже когда дерево умирает от жажды, и мимо кто-то проходит с ведром воды, дерево не станет просить этого прохожего, дай мне воды, пожалуйста. We have to ask ourselves, are we like this? Мы должны присмотреться к себе, мы таким образом живем. Do we have any tolerance at all?
Если or to speak of tolerance like this. Какая бы то ни была терпимость, что же говорить о пределе терпимости, как выражено в этом стихе? But one will have to have such qualities, such tolerance, to chant the name in such a way that the brain is experienced. Но вот эта планка является эталоном для того, чтобы человек должным образом мог воспевать святые имена, чтобы обрести прему. So then, the next type of tolerance. И другой вид, с помощью которого человек должен вайшнав должен проявлять терпение, терпимость. Is the generosity to others. Это великодушие, щедрость по отношению к другим. A charitable spirit. Дух щедрости. Jai Jai Magayatare Deya Apandan Garma Bristi Sahyane Kare Rakshan. If someone will beg the tree, give me your fruit, give me your leaves, give me your branches. The tree does not hesitate. Yes, take. Если кто-то требует от дерева плоды, листья, ветки, это дерево с радостью отдает все. Дерево бежит. Without any selfishness at all. То есть это истинное великодушие. Gama vristi sahyane kare rakshan. And even though the tree may be standing in the blazing heat, дерево само может сгорать от палящих лучей солнца. The tree is concerned about giving shade to others. Но при этом дерево прикрывает своей сенью от солнца других. In other words, not tolerate, not preoccupied with his own suffering at all. Only how others are suffering and trying to help. Дерево не предвзято волнением о собственном комфорте. Дереву важны, как себя чувствуют другие, чтобы им помочь, спасти их. Утамхая вайшнава бей нирабиман Дживей сандиве джане кришна ариштан. This is the Amrita, nectar of words emanating from the lips of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Это Амрита, нектар слов, которые зашли с уст Чайтаньи Махапрабху. He said, even though the pure Vaishnava, Чайтанья Махапрабху объясняет, несмотря на то, что чистый Вайшнав, is very elevated, очень возвышенная личность, but he has no abhiman, но у него нет никакого абхимана, никакого эго, no pride, нет никакой гордыни, no sense of status above anyone else, чувство превосходства над другими нет никакого. Jive saman dive jani krishna adhisthan. He gives respect to every other living entity, knowing that Krishna is living in everyone. Вайшнав относится с уважением ко всем живым существам, понимая, что Кришна живет в каждом. So if a person will chant the holy names in this mood, и если человек сможет взлелеять в себе такое умонастроение, такое смирение, терпимость, и в таком настроении будет непрерывно повторять святые имена, then surely their ship will sail and arrive in the haven, the port of prayer. То непременно корабль такого человека широко раскрытыми парусами быстро привезет его в порт любви. Чайтанья Махапрабху said, Prema Swabhava Jaha Prema Rasambandha Sevani Nahi Krishna More Nahi Prema Ganda. The remarkable thing about the nature of love, потрясающая вещь о любви, это следующее, is that if a person has a Prema Sambandha, a relationship with Krishna, then that person definitely he knows, he understands, I have no love at all, nothing. Что поразительно, в преме, в любви, если у кого-то есть према самбанда, любовь к Кришне, то такой человек считает, что в нем вообще нет никакой любви. Don't try to calculate it. Не пытайтесь как-то понять это умом. Computer's working. Там уже все заработает. One cannot understand. Вы не поймете этого умом. It is the Achincha Shakti, inconceivable, that see Krishna's Bhakti Shakti has entered into that person's consciousness. Really they have love for Krishna and really they weep, I have no love for Krishna. Это уникальное свойство трансцендентной любви, когда Бхакти Шакти заполняет человека, и любовь
присутствует в его сердце, но при этом он чувствует, что никакой любви у него нет. And yesterday we heard how Radha and Krishna being very far away, how they're talking to each other. И такой Прем-бхакт, он рыдает. И вчера мы слышали о том, как Радика находится у Вишакхакунды, Кришна находится у Двараки, и издалека таким образом друг с другом они беседуют. Krishna telling, I have no qualities at all. Кришна говорит, у меня никаких нет достоинств. He who is the killer of Samrita Sindhu, the ocean of rasa. Акила Расамрита, Кришна, который является океаном расы, он говорит, мое сердце подобно пустыне. I'm a foolish cowherd boy. Я глупый пастушок. Yeah? Only climbing trees and resting. Что я умею? Только карабкаться по деревьям и драться с мальчиками. But you are the river of love. Но Радика, ты поток любви. And Radhika saying, oh. No. А Радика говорит. I'm just a foolish village girl. Нет, я просто. You are the son of Nanda Maharaj, so artistic and qualified. Я ординарная пастушка. Кто я? Вообще никто. Вот ты удивительный. Ты принц Браджа, сын Нанды Махараджа. Ты такой красивый, талантливый. And both are crying. И оба плачут. And glorifying each other. Прославляя друг друга. So prem is like this. Вот это проявление премы. It makes everything vipariya, reversals. Према переворачивает все. So we promised that in St. Petersburg we would continue to discuss. И мы обещали, что в Санкт-Петербурге мы будем продолжать обсуждать. That our festival in the волшебные свойства любви. Continue. Чтоб Шукалока продолжалась. Mm-hmm. From Шукалока it went to the Астрахан. Астрахан. That means it. The deep mind of all the astras, the weapons of Krishna's beauty. Астракан, то есть это как кладезь всех сильных оружий. Самое мощное оружие – это красота Кришны. And now we have come here. С Шукалоки мы переместились в Астракан, потом сюда, в Петербург. So, because of the intensity of prem. Из-за силы любви, интенсивности премы. Then. Those who are great feel themselves very small. Возвышенные личности чувствуют себя никчемными. Those who have love think they have no love. Те, чьи сердца полны любви, чувствуют себя обделенными любовью. And the moon becomes the sun. И луна становится солнцем. Because of prem. Из-за любви. So we're giving one example. Сейчас мы услышим иллюстрацию того, как это происходит. Kula kirtiti. Kula kirti vrida kulita mati atma namaduna tiruddhatam date niyatam mayam ankam dinamani kalanki me prayaniti malinatme iti nalini dutiyo bindindoriti kumadabrindam bihasati. Very beautiful. Очень красивый стих. This verse is spoken by Lord Ramachandra. Эти слова были сказаны Господом Рамачандрой. So Lord Ramachandra. Господь Рамачандра. He's saying. Говорит. The sun has become aggrieved out of shame. Солнце опечалилось от стыда. For the ill fame of his dynasty, he's ashamed of the ill fame of his dynasty. Чувствуя стыд за плохую репутацию своей династии, плохую судьбу своей династии, солнце опечалился. He's carrying the characteristic kalank, the blemish of the moon in the shape of a deer. То есть он держит вот это символ формы оленя с луны. To hide himself. Чтобы прикрыться этим. And this nalini, that means one type of lotus flower. И вот этот лотос nalini. Thinking, oh my priyata, my beloved, is disgraced. She's become ashamed. То этому лотосу стало тоже стыдно за позор и печаль своего господина, and своего возлюбленного. The kumud flowers, а цветочки кумуд, thinking that the sun has become disgraced, they are laughing. Они, узнав о том, что солнце позорено, они хохочут. So this is Shabdartha. Это Шабда Арта. So that is the meaning of the words of the verse. Сейчас мы услышали просто значение каждого слова этого стиха. But
The nectar of this verse is in the dhwani. The nectar кроется в скрытом смысле в dhwani. So where ishabdartha, the meaning of the words, is exhausted, then this is where the dhwani, the implications begin. То есть тот момент, то место, на котором истощается шабдартха, буквальный смысл слов, с того момента начинается уже dhwani. So. Скрытый смысл. Марьяда Пурушоттам, Лорд Рамачандра. Господь Рамачандра, который является Марьяда Пурушоттам. He is a reservoir of all auspicious virtues. Он обитель всех достояний. Кешавадрита Рагупати Рупа Джая Джагадишари Хари Хари Джая Джагадишари. Keshavadrita, Raghupati, Raghupati, Rama Sharira, Krishna himself, that is Madhumechak. Madhumechak, sweet Krishna. And dark, see Krishna. His one form in which he's playing is Lord Ramachandra. Сладкий темнокожий Madhumechak, он проявился в облике Господа Рамачандры. So even though Lord Ramachandra is Marjada Purushottam, he follows strictly all rules and regulations. Господь Рамачандра безупречный характер, он строго придерживается правил канонов морали и праведности. Because he is the one form of Krishna. So sometimes in extreme circumstances his prayer will go beyond the Marjada. То есть всегда он придерживается очень строго законов дхармы, но так как он является одним из проявлений Кришны, то в экстремальных обстоятельствах его любовь может прямо зашкаливать за рамки Марьяды, дозволенные Марьядой. This is the nature of prayer. Потому что такова природа любви. Чаджо пита пралада бибишана бандо барат махатари гуру бали чаджо канта браджабанита бая джанава мангалакари. Атулсиджасджи, he said that all the scriptures say that you should obey your father. Тулсидас поет, он говорит, все священные писания предписывают послушание по отношению к отцу. You should obey and respect your older brother. Что нужно слушаться старшего брата. You should obey and respect your mother. Слушаться и уважать маму. You should obey and respect your Gurudev. Слушаться и исполнять волю Гурудева. And your husband. И мужа. But what is there in Srimad Bhagavatam? Но что описано в Шримад Бхагаватам? Чаджо пита пралада. Did Prahlad Maharaj obey his father Hiranyakashipu? Прохлад Махарадж слушался своего папу Хираньякашипу? No. Нет. Why? Почему? He is not a naughty boy. Не был вредным мальчиком. It is the external manifestation of the praying, the love in his heart. Не был плохим ребенком, но его непослушание по отношению к отцу было проявлением его сильнейшей любви к Господу. Out of love for Krishna, Prahlad Maharaj can disregard the words of his father. I'll cut off your head. Он ослушался отца ради любви к Кришне. Тот грозил ему отрезать голову. He's not being папа. Rebellious. Но не то, что он протестует, там бунтует в подростковом периоде против отца. His great praying. Нет, это проявление его сильной любви. So Prahlad, Chajo, Pita, Prahlad, Vibhishana, Bando. What about Vibhishan? Did Vibhishan? А как поступил Вибишан? Honor his brother Ravan? Он почтил своего брата Равана. No, he went to the side of Lord Ram. Нет, он принял сторону Господа Рамы. Why? Почему? He's not rebellious. Он тоже не бунтарь. He's not trying to transgress the social boundaries. Не пытается нарочно нарушить законы морали и праведности. Because of love. Просто стал на сторону того, кого он любил. Bharat Mahatari. Bharat, the brother of Lord Ram, rejected his mother Kaikeyi. He said, I will never use this word mother for her ever again. Bharat, обиженный за то, что произошло, то, как его мама поступила по отношению к Рамачандре, он отверг мать и сказал, я в ее адрес никогда слово «мама» больше не скажу в жизни. Because Bharat's mother was the one who asked the boon, the benediction from Dasarath Maharaj, Lord Ram's father, give me this benediction that Ram will go to the forest and my son will be on the throne.
Потому что именно Кайкея вынудила Дасарад Махараджа за день в канун коронации Рамачандры Кайкей выпросила такое благословение у своего мужа Дасарад Махараджа, попросила изгнать Рамачандру в ссылку в лес и короновать ее сына вместо Рамачандры. He has given up his mother. Oh, why? Only due to love for Рамачандру. И Бхарат, возмущенный поведением матери, отверг ее, потому что он так сильно любил Раму. Шукрачарья, the guru of Бали Махарадж. Шукрачарья, гуру Бали Махараджа. Told Бали Махарадж, I know you have promised to give in charity and Бамадевас has for three steps, but don't make a vow that you will give him three steps. Он подзуживал Бали Махараджа, мол, я знаю, что ты поклялся уже пожертвовать три шашка земли этому мальчику, который был Ваман Махараджем, говорил, ну не давай ему ничего, передумай. So, but Бали Махарадж disobeyed his guru, Шукрачарья. Но Бали Махарадж слушался своего гуру Шукрачарью. Why? Only out of love. Из-за чувства любви. Канта Браджа Банита. And the gopis of Vrindavan. А гопи Вриндавана. They left their so-called husbands. Оставили своих так называемых мужей. Only because of love for Sri Krishna. Движимой любовью к Кришне. So, the pastimes of Lord Ramachandra are so sweet. Лилы Господа Рамачандры очень трогательны. Perhaps you know that the father of Sita Devi is Janak Maharaj. Отец Сита Деви — это Джанак Махарадж. He's a famous Аптакам. Он очень известный, прославленный Аптакам. Раджаши is a king who is also a Риши. Он царь и одновременно почитается как Риши. And he was completely detached from this world, completely self-satisfied. Он был полностью Аптакам, полностью самоудовлетворенный. Completely peaceful. Он полностью умиротворенный. Nothing could disturb him. Ничто не могло побеспокоить его чувства в мире. He said that in his whole life he never cried once. Говорит, считалось, что за всю жизнь он ни разу не пролил ни одной слезы. But when Sita Devi, well, he gave Sita Devi to Lord Ram, and Sita and Ram were married. Then on the wedding day, though he's Aptakam, Atmaramas Chamuneyo, Negranta Apyurukrame, Kurvanta Hoitakim Bhaktivitam Bhutagunohari, seeing the beautiful wedding of his daughter Sita to Lord Ramachandra for the first time in his life. Впервые за всю жизнь, в день свадьбы. He had to wipe the tears from his eyes. В день свадьбы своей дочери, когда он выдал ее замуж за Рамачандру, этот великий Атмарам, самодостаточный, самоудовлетворенный Риши, он пролил слезы, тронутые сладостью этой свадьбы. It's extreme that the love of Sitaram is so sweet. Насколько же even my Aptakam Rishi begins to cry at a wedding. То есть Aptakam Rishi начинает плакать на свадьбе, потому что вот эта любовь Ситарамы такая, во-первых, трансцендентная, такая сладкая. So when Sitaram was staying in the forest. Когда Ситарам жили в лесу во время ссылки. You are aware that Ravan came and kidnapped Sita Devi. То, как вы знаете, Равана, демон Равана похитил Ситу. And Lord Ramachandra became mad in separation. И Рамачандра обезумел от разлуки с женой. Weeping, ha Sita, ha Sita. Рыдал постоянно Сита. Wandering in the forest, talking to the trees, have you seen my Sita? Ходил по лесу, разговаривал с деревьями, спрашивал у них, вы видели мою Ситу? So this verse is spoken in that situation. И вот эти слова были произнесены при этих обстоятельствах. It's night time. Это происходило ночью. The middle of the night. Посреди ночи. Lord Ramachandra cannot sleep. Рамачандра не может заснуть. And he's wandering through the forest with Janakinath Anuja. И он бредет по лесу. Janakinath Anuja. Who is Janakinath Anuja? Lakshman. With his younger младшим братом Лакшманом. Just making sure everyone's paying attention. Я просто хочу убедиться, что вы все
Не спите. So he's wandering through the forest in the middle of the night, in the full moon night. То есть под лунным светом они идут по лесу. He cannot sleep and he cannot give up searching and give up the hope of finding Sita there. То есть у него очень плохое состояние, его мучает бессонница, и он не сдается, он не перестает разыскивать свою супругу. But because of the heat of his separation. Но из-за жара чувства разлуки. He saw the moon. Он посмотрел на полную луну. And thought it must be the sun because I'm so hot. И ему было так жарко, он подумал, что это солнце светит на него, поэтому так жарко. Vipariyai, the reversal that comes from the power of love, prayer. То есть вот этот vipariyai. He thought that the moon was the sun. Вот это переворот, который происходит из-за влияния любви. Он принял полную луну за солнце. So Lakshman said to his brother. Actually, this is not the sun. Лакшман пытался объяснить брату, что это не солнце. This is the moon. Это луна. So then Lord Ramachandra replied to him his pralap, his prema alap, his words of loving delirium. И вот эти тогда Рамачандра ответил Лакшману этими словами любовного вот этого бреда. He said, "Hey, Vatsa." Он сказал, сынок, Vatsa. Watson is my little calf. Watson, это как маленький теленок. It's a nice way of a brother speaking to a younger brother. То есть сладкое обращение от старшего брата к младшему, как малыш, ну теленочек мой, послушай меня. Oh, Watson, Lakshman, this is definitely Surya. Watson, Lakshman, это однозначно солнце. The ancestor of our ancestors. Это наш предок. Krishna comes in the Chandra Vangs, but Lord Ramachandra comes in the Surya Vangs, the dynasty of the sun. Krishna родился в династии Луны, а Рамачандра родился в династии Солнца. So this is definitely Surya, our ancestor, because I can feel his intense heat. Да я узнаю, это наш предок Сурья, потому что я узнаю его по палящему жару. Lakshman said, then why is there a kalank? Kalank means a blemish on the moon. It means a blemish. Kalank means blemish, but it can also mean a disgrace. Because, for example, on your character, you can have a blemish on your character. It's not actually a mark. It means some disgrace. И Лакшман говорит, да, а почему-то, если это солнце, почему на нем каланг? Каланг — это пятна, вот как отметины на Луне. Также каланг слово может означать как пятно на репутации. Что? Lord Ramachandra said, "Oh no, the sun has put on this kalank, this mriga lanchan, the mark of a deer, to disguise himself, to hide." Because he's so ashamed. Нет, говорит, это он взял, он прикрывается этим каланком, вот этой отметиной в форме оленя. Говорит, ему просто стыдно, и он прикрылся этим каланком, чтобы его не узнали. If you have done something wrong. Когда вы плохо поступили. Yeah. And you are ashamed. Then you may go somewhere, but put on glasses and hair, mustache. То есть человек сделал что-то недостойное, опозорен в обществе, то может он пойдет куда-то инкогнито, там какой-то парик оденет, усы приклеит, там очки какие-то, чтобы его не узнали, так как ему очень стыдно. Lord Ram, from the heat, I know it's the sun, but he is hiding himself out of shame. Фритарама говорит, я знаю, что это солнце, потому что мне жарко от его лучей, но просто очень стыдно, поэтому он так преобразился и прячется. Why? Почему ему стыдно? Because if someone has no power, then anyone else can steal his wife. То есть если кто-то слабак, то любой может похитить его жену. There's a very powerful person. No one will try to steal his wife. Никто не посмеет там красть жену олигарха или какого-то мафиоза. Can steal the wife of a weak person. То есть жену слабака какого-то легко взять, но если кто-то очень влиятельный и сильный, то никто не подступится. So because I am a miserable poor person like me, my wife was stolen away, and I am in his dynasty. He's become so ashamed, so he's hiding. То есть Рама говорит, солнце опозорен мной, потому что я такой слабак оказался, что мою жену похитили, и теперь я опозорил всю свою династию, и солнце прикрывается этим каланком. So not only is Lord Ram thinking,
that the moon is the sun because he's feeling the heat of separation. But he's thinking, oh, the sun must be ashamed that I appeared in his dynasty and I was so weak I could not protect my wife. То есть Господь Рама в таком заблуждении от силы своей любви находится, что не только он принял луну за солнце, уверенный, что вот этот жар, который он испытывает, это от лучей солнца, а также он уже считает, что солнце опозорено его поведением, его слабостью. So then Lakshman's thinking, how can I convince my brother that it's actually the moon? Lakshman думал, как убедить брата, что это действительно луна, а не солнце. So he said, look at these nalini. Он сказал, посмотри на эти лотосы. So this nalini is a type of lotus flower which only blossoms in the daytime, but the nalini was closed. На линии это лотосы, которые распускаются днем под лучами солнца, но ночью они закрыты. So Lakshman said, if it's the sun, then why is the nalini closed? Lakshman сказал, хорошо, если это солнце светит, почему все на линии закрыты, бутоны? So you know that the sun is called Padma Bandhu, the friend of the lotus flower. Солнце называют Padma Bandhu, друг лотосов. So the sun is considered to be the Priyatama, the dearly beloved of the lotus. Символически солнце считается возлюбленным лотоса. So, if there is some kalank, some ill fame or embarrassment comes to the husband, then the wife becomes embarrassed. Но если муж опозорился, у него пятно на репутации, то и жене становится тоже стыдно. So Lord Ram says, these nalinis, they're not closed naturally, they're closed because they're ashamed. See the kalank, the blemish on their husband. Рама, недолго думая, ответил, ну, конечно, ему стыдно, им стыдно, они прикрылись не от того, что не то время дня, просто они закрылись от позора. So then, Lakshman said, all right. Лакшма сказал, ну хорошо. Look at these kumud flowers. Ну тогда посмотри на вот эти цветки кумуд. So kumud is a night blooming lily. Кумуд, они распускаются ночью. Лилии. So because it was night time and it was actually the moon, not the sun. So all the kumud flowers were open. И все цветы этих лилий ночные, они были распущены, потому что это ночью происходило и на них светила луна. Lakshman said, my dear brother, if that is the sun and this is daytime, then why are the kumud flowers all blossoming? Lakshman сказал, мой дорогой брат, может ты мне объяснишь, что если ты говоришь, что сейчас день и светит солнце, то почему все эти цветочки кумуд распустились? So who is the beloved of the kumud? Кто возлюбленный кумудов? The moon. Луна. Chandra. So Lord Ram says, oh, these kumud flowers, they were thinking. Рамачандра сказал, эти цветочки кумуд. Until now, only our beloved Chandra, Tanjama, the moon, was famous as Kalanki, who has a blemish. Они раньше гордились, что только их возлюбленный Чандра был Каланкой, что у него были пятна на нем. But now the sun, by associating, because you become like those you associate with. Now the sun, by associating with our beloved, he's become a second Kalanki. Но теперь они подумали, что давнишний друг нашего возлюбленного солнца, так благодаря тесному общению с нашим возлюбленным, тоже стал запятнан. Он тоже Каланкин. So the kumud flowers are laughing. А теперь они хохочут. And so there should be in the day. They should be closed, but they're open. Why? Because they're open means the flowers are laughing. Они только открылись, потому что им было очень смешно от этой мысли, и они так раскрыты. If you are sad, you will enjoy. But if you're laughing, если вам грустно, то лицо такое. So the kumud flowers are laughing. Такое, понятно какое. А когда вам весело, то. And that's why they call kumud. Поэтому их называют кумуд. You see. If there's a bad person, если есть плохой человек, and this bad person has some friends, у плохого человека есть друзья, and then there's a very good person comes along, и появляется на сцене хороший человек, and they watch what's going on. Who's watching? Good one. The friends of the bad person. А и друзья вот этого поганца, они наблюдают за хорошим, что происходит. Slowly, slowly, by the association of the bad person, the good person becomes bad. И очень постепенно, в процессе общения с плохим человеком, человек хороший, прежде хороший человек тоже начинает оскверняться, становится подобным плохому. And seeing this, all the friends of the bad person, they laugh. И видя это, все друзья вот этого
Плохого они хохочут. They take pleasure in the spoiling of another person. Потому что им нравится, когда другой человек портится тоже. Это доставляет им удовольствие наблюдать за деградацией личности других. Mudda means joy. Mudda – это радость. And ku means kutsit, contemptible, bad. А ку это что-то отвратительное, yeah. Ужасное. So they are called kumud because they get joy seeing this terrible thing. Поэтому их и зовут kumud. Their son has become a second kalanki. Потому что они злорадные, то есть они радуются, когда кому-то плохо или что-то плохое они видят, и они смеются от того, что теперь и солнце запятнано. So the kumud here is feeling satisfaction, seeing the despondency of others, and this is extremely vile. And indecent. So they call kumud. That is happiness, but in a bad way. Отвратительно. Они злорадствуют от беды чужой, поэтому они смеются так над солнцем и раскрыли свои рты. But then, Lord Ramachandra, he looked and he saw in the forest there were the kamalini. That means land lotuses. Затем Рамачандра взглянул вглубь леса и увидел там камалини, лотосы, которые растут на суше. And the land lotuses blossom in the daytime. А эти лотосы распускаются обычно днем. But actually it's night. Но это действие происходит ночью. So they're all closed. Они все закрыты. So that would be proof that Lakshman is right and Ram is wrong. То есть это было бы очередным доказательством, подтверждением того, что Лакшман говорит правду, а что Рама заблуждается. But when Lord Ramachandra saw the evidence that actually it's the moon and not the sun, that the land lotuses, kamalini, were closed, actually, because he's so convinced that it was the sun, he became inspired seeing the closed land lotuses. Когда случайно взглянув в лес, он увидел эти камалини, Рамачандра, он не стал переубежден в том, что это действительно сейчас ночь, а наоборот, он вдохновился так и подумал, что это подтверждение его собственной правоты. He became inspired because a shadow of hope appeared in his heart. Oh, I may find Sita in this forest. Вдруг у него появилась такой луч надежды в сердце, закралась надежда в сердце, что может в этом лесу я найду Ситу. So Lord Ramachandra turned to Lakshman. Рамачандра повернулся к Лакшману. Hey, Vatsa. Vatsa. Vats shows his Vatsalya, his parental affection towards his younger brother. Ласковое обращение, выражающее как родительскую любовь к младшему брату. And it reveals that Lord Ram is thinking that Lakshman has revealed his innocence and his naivety. То есть он думает, братишка действительно простодушный у меня, сегодня как-то блеснул своей наивностью и недалекостью. Because Lord Ram is convinced that the sun is shining, and Lakshman is saying, he's trying to explain to him, no, it's actually the moon. Look at this flower. And Lord Ram, oh, Vats, you're just an innocent, naive child. Потому что вот Рамачандра, он убежден на 100%, что сейчас день, это светит солнце, и когда Лакшман так упорно настаивает на том, что ночь, он снисходительно смотрит на брата и думает, глупыш, маленький брат, еще неопытный. The scorching rays of the sun are the direct cause of my heat. Он говорит, мне так жарко от этих палящих лучей солнца. But why are the kamalinis in the forest closed? Непонятно, почему закрыты эти камалини. There can only be one reason. Я догадываюсь, на это может быть только одна причина. Because my Sita Devi, whose face is beautiful like a moon, must have passed this way, and thinking that her face was the moon, they closed during the day. Я думаю, что моя прекрасная луналикая Сита проходила мимо этого места, и они подумали, что увидев ее, они закрылись после этого. So only the moon of her face can dispel my heat. And she could be here. Let's search for it in this forest. Только луна ее лица может избавить меня от этого жара. Давай ее искать. Пойдем искать ее в этом направлении. So in this way, by the power of praying, the viparya, the reversal came about. That, the moon became the sun. Вот таким образом сила любви породила вот такой переворот восприятия в Раме, что он был убежден, что полная луна — это солнце. But sometimes due to prem. Но иногда из-за влияния премы. The sun may become the moon. Солнце может действительно стать луной.
Bhishma Grishma tu santapa Shunya ratyantarastayohu Anyonyalpa sukino yunaschandrayate ravi. Here's the meaning, the Shabdartha. Shabdartha, буквально the смысл слов. From the terrible heat of the summer. От ужасного жара лета. No living entities are moving around in the road on the paths. Больше никто не движется по дороге. No one dares to go outside in this intense heat. Никто не осмеливается выходить на улицу в такую жару. However, even at this time. Однако даже в это время. There are two persons. Видно двоих. Filled with love. Двое преисполнены любви. Happily standing on the path. Chattering with each other. Радостно стоят на тропинке, разговаривая друг с другом. And in this condition, for them, the sun has become like the cooling rays of the moon. И в этом радостном состоянии влюбленности палящие лучи солнца для них подобны прохладному лунному свету. So, this is the Shabdartha meaning of the words. Now, what is the dvani? Implication of the kavya, the poetry. Буквальный смысл этой поэзии, а каков скрытый смысл? This verse is spoken by Lalita Sakhi to Vishakha. Эти слова были сказаны Лалитой, когда она обращалась к Вишаке. Once upon a time. Однажды. When Radha Krishna, they were quite young. Когда Радха и Кришна еще были очень юными. They had not had the chance to meet very. В то время у них не было возможности поближе познакомиться друг с другом. So their hearts were excessively colored by the Purva Anurag. В их сердцах правили чувства ранней влюбленности, Пурвараги. Feelings of separation. Интенсивные чувства разлуки. Prior to meeting intimately. То есть взаимная заинтересованность еще до того момента, как состоялась первая встреча. But at that time. They had no chance to meet. В то время у них не было никаких возможностей для встречи. They were so lalait, so greedy. Но им так хотелось. Which lalait means salivating. Lalait значит, что слюнки прямо текут. They were practically salivating. Radhika thinking, when will I meet with the son of Nanda? Им очень-очень хотелось встретиться как-нибудь, но не получалось. And Krishna was thinking, when will I see the daughter of Vrishabhanu Maharaj. Радика мечтала, когда же я встречу сына Нанды Махараджа. Кришна мечтал, когда же я встречу с дочерью Вишабану Махараджа. But the circumstances in Braj at that time were such that they were not even able to slightly see each other, even from a distance at any time in any way. Но обстоятельства были настолько неудачными в то время для них, неблагоприятными, что даже издалека у них не было возможности посмотреть друг на друга. Все время что-то мешало. Then one day. Но однажды, by chance, случайно, quite unexpectedly, совершенно неожиданно, the two met on a path in the forest. Радха и Кришна повстречались на тропинке в лесу. And now suddenly they saw each other and had a chance to speak. И вдруг появилась вот эта уникальная возможность поговорить, увидеть друг друга. And Lalita is watching. Лалита наблюдает за ними. And she's absorbed in seeing the happiness of Radha. И она любуется вот этой радостью Радхи и Кришны. And Lalita Sakhi is tasting that moment. Она сопереживает их чувствам, поэтому сама она преисполнена радости. So it's the nature of a Sakhi that if they feel something, they have to speak about it. Обычно, если Сакхи что-то испытывает, ей обязательно надо это с кем-то поделиться и рассказать. They cannot stop themselves. Они не сдерживают, не сдержимы в этом. What she is feeling, what she is realizing, she is describing to Vishakha. Саки обязательно должна своими эмоциями поделиться или с кем-то, и она Лалита начинает рассказывать Вишаке. She said, "Hey, Saki, Vishakha." Он говорит, "О, что Саки, Вишакха? Look, ты посмотри. These two. Эти двое, эта парочка. Priya Priyatama. Priya Priyatama. Radha and Krishna. Radha и Кришна. They have very soft bodies. У них очень нежные тела. They're very young. Они такие юные. And their complexions, their skin. Oh, Radhika is like a golden malati petal. У них такая юная свежая кожа. Радика кожа как. And Krishna is like a tender blue lotus petal. Кожа Радики подобна лепестку, текстуре лепестка цветочка малати, а у Кришны такая нежная кожа, как у лепесток голубого лотоса. But still for them, this summer sun, which is in Taurus, Vrishabhanu,
Несмотря на то, что у них такая нежная кожа, они вот эти палящие лучи солнца. It's so hot. It's acting like the cooling rays of the moon in Sharad, the autumn season. Они воспринимают палящий вот этот жар, исходящий от палящих лучей солнца, как прохладный, приятный лунный свет. Because of the terrible heat of the summer season, all the roads in Braj are empty. Из-за того, что на улице no traffic at all. Такая жара, никто на улицу вообще не выходит сейчас. Все сидят дома. But these two are standing in the middle of the road. А эти двое стоят прямо посередине дороги. And they have a jacket and sunburn. Jacket и sunburn. Jacket means surprise. Они удивлены. And sunburn means a fluster. И как-то в смущении. They want to say so many things. They're flustered. То есть такое чувство, они хотят так многое хочется сказать друг другу, но при этом они смущаются, они в замешательстве. Oh, Vishakha, just by talking together, these two are experiencing Paramananda, the supreme bliss. И вот эта возможность, вот этой беседы погрузила их в состояние Парамананды, блаженства. So here's the opposite case, Lord Ram. Felt heat from the moon, but Radha and Krishna, because they have a chance to talk to each other, they feel that their brain is making them cool, as if the sun is like the moon. То есть вот это противоположный пример, что Рама испытывал жар от лучей луны, принимал луну за солнце. Радха и Кришна наоборот, они стоят под палящими лучами солнца. Вот эта радость встречи, благодаря этой радости встречи, они чувствуют, что это прохладный лунный свет. So at this time. It is the Grishma Kalik, Madhyam, Brisharasi sun, the sun in the midday, in the summer, in the constellation of Taurus. То есть то самое жаркое время года, солнце находится в созвездии. With thousands of scorching rays, the ground is, sparks are flying from the ground. You know, sometimes sparks come from the heat and make a fire in the forest. То есть, это солнце в тельце очень жарко. Среди лета, в полдень это происходит, и так жарко, что прямо все земля плавится от жары. So one of the sakis of Chandravali saw that meeting of Radha and Krishna. Одна из подруг Чандравали тоже заметила эту встречу Радхи и Кришны. And that saki went and told Chandravali. И отправилась доложить Чандравали об этом. How Radha Krishna standing there in the sun blissfully talking. О том, как Радха Кришна так радостно стоят под палящими лучами солнца и беседуют друг с другом в лесу. So just at that time Lalita came. И в это время появилась Лалита. And she saw the face of Chandravali. И увидела выражение. When she heard the news. That Radha and Krishna were out talking to each other in the blazing sun. Лалита стала свидетельницей выражения лица Чандравали, когда той доложили о том, что Радха и Кришна стоят и разговаривают в лесу. Now, when Chandravali heard that Radha and Krishna were talking, then her face withered away. Она сильно побледнела, когда она услышала о том, что как-то сникла, когда услышала, что Радха и Кришна разговаривают радостно в лесу. But she's a dhira nayika. Но она дхира найка. That means she's very mature. Она очень взрослая. And very patient. She's not impetuous. Она умеет вести себя. У нее выдержанный характер. Она может взять себя в руки. So out of patience and gravity. She just remains. She didn't say anything. She remained silent for a moment and was just thinking to herself. Так как она так по-взрослому себя ведет, то она не стала комментировать сразу, просто так посерьезнее еще стала выглядеть и задумалась. Then she said, "Oh." А потом она сказала, "Oh." They are so done. They are so fortunate. Как они удачливы. I am not even able to step outside one step of my foot. In this intense heat. Какие они удачливые! Я даже не осмеливаюсь в такую жару даже одной ногой выйти из дома, из кунджи своей. It's actually hidden insult. То есть это скрытая такая поддевка. Because if the young lady has very fair skin. Потому что если у женщины очень and very soft. Если у женщины очень светлая. Then she cannot go out in the heat. То есть девушка, у которой очень светлая, нежная кожа, она не будет выходить. By saying, oh, she is very fortunate. На солнце, поэтому когда она сказала, I cannot go out and she said, she's saying, my face is more soft than her face. Хотела. She can go out, but I cannot go out. Унизить Радику этим самым вот этим словом, как она удачливая, что она может проводить время на солнце, потому что
Я, у меня такая прекрасная нежная кожа, я не могу себе позволить выйти на солнце, а она может, потому что у нее не такая хорошая кожа, как у меня. So then, just as Chandravali was speaking very politely. И когда у Чандравали так выражалась, очень культурно. But hiding her insults. Скрывая там гнев. So then, Lalita spoke to Chandravali. То Лалита обратилась к Чандравали. She said, Hey, Chandravali. О, Чандравали. Full of respect. С почтением сказала Лалита. It was also an insult. Тоже крылся там. Такой. The insult is. Оскорбление крылось уже там в первых словах. Where there's sunshine, then the Chandra, the moon cannot go out. То есть как луна может выйти туда, где светит солнце, как луна смеет появиться? The moon will rise when the sun is out, then it looks very pale. Пожалуйста, на фоне солнца, если луна восходит, пока солнце еще видимо, то выглядит очень бледный какой-то, страшненький, потому что солнце ярко, красиво светит, садится там, закат, а луна, ну, так себе. So by saying, oh, Chandravali. И когда так растянув ее имя, Лалита сказала, о, Чандравали. That means, no wonder your face is looking with it. Ну, понятно, почему у тебя такое бледное лицо. What to speak of? Being touched by the sunshine, even if you hear the word sun, Banu, only hearing the word sun, your face becomes with it. Что говорит о том, чтобы бояться оказаться? Что говорит о том, чтобы оказаться под лучами солнца? Просто услышав слово солнце, Банu, ты у тебе уже грустно становится. Lalita said, "Hey, Chandravali, listen." Послушай меня, Чандравали. Because the heat of the sun dries up all life of the living entities. Из-за того, что the sun takes your life, huh? It comes around again and again, and it takes your life. Солнечный жар, он да забирает энергию всего, то есть забирает жизнь у всех, входя и заходя. So the heat of the sun is famous as pap. Поэтому жар солнца прославлен как пап. Sins. Грехи. But on seeing my Sakhi Shrimati Radhika, но увидев мою Сакхи Шримати Радхику, who is a natural reservoir of all beauty, которая является обителью всей красоты, meeting with her own naturally perfect beloved, когда солнце увидело, что моя прекрасная Радика, the most handsome hero Nanda Nanda, повстречалась с своим самым со своим возлюбленным, который является самым красивым. Then the heat that comes from this summer sun, то этот жар, который источает это летнее солнце, acts just like the cooling rays of the moon. Преобразился и стал действовать как прохладные лучи луны. In other words, she's not saying that Radha Krishna they love each other so much that they don't mind the heat of the sun. She's saying that this meeting of them is so beautiful that the sun himself become so joyful, and he shines coolness on them. То есть Лалита, что она пытается донести до Чандравали, что не то, что Рада и Кришна настолько влюблены, что они ничто вокруг не замечают и не чувствуют этого жара. Она говорит, нет, солнце настолько было растрогано и очаровано этой юной парой, этой красивой юной парой, что солнце разомлелось и перестало палить их, и просто So, стало посылать прохладные лучи. If anyone's face was to wither, если что-то лицо бы иссохло, it is not the cause of pap, the sun's rays. То это, it's their own pap. Если кто-то так иссох и побледнел, то это не от солнца, а от собственных грехов. Солнце тут ни при чем. It's that's not their own sin. То это уже не надо винить солнце в этом, на себя надо обратить внимание. So in this way, the moon becomes sun in Ram Lila, and now in Radha Krishna, the sun becomes sun. Мы услышали о том, как луна становится солнцем в Рама Лиле, о том, как солнце становится луной в Радха Кришна Лила. Now, the power of prem, сила любви, is makes such viparyas, such reversals. Создает такие перевороты, dukh, что дух, suffering, дух, misery becomes sukh, joy. Страдание становится радостью. In Bhaktisamrita Sindhu, Rupa Goswami explains that the stage of love, which is known as raga, в Бхактирасамрита Синдху Рупа Госвами объясняет, что этап развития премы, который называется рага,
Sneha sa rago yena syat sukam dukam api sputam tat sambandha lave pyatra priti prana vayar api. Means that affection which turns sorrow into a happiness by just a slight appearance of Krishna is called rag. Та любовь, которая превращает страдания в радость при малейшем появлении Кришны, называется рагой. And in this state of rag, a devotee will do anything, even he can happily give up his life for Krishna. For giving pleasure to Krishna. Испытывая рагу, преданный испытывает такой экстаз, что ради того, чтобы как-то угодить Кришне, он готов зайти на эшафот, лишиться собственной жизни ради этого. So the example given by Rupa Goswami mentioned before is Parikshit Maharaj. И мы уже слышали пример о примере, который приводил Рупа Госвами, это ситуация с Парикшит Махараджем. Parikshit Maharaj, he discovered you will die in 7 days. Когда он узнал, что вы умрете, что ему предрекли, что через 7 дней он умрет. Not usually the cause of happiness when someone finds out. Обычно такие новости никого не радуют, когда им говорят, вам осталось 7 дней. So then he was the emperor of the world. He had to give up all his comfort and riches. И будучи императором мира, он понимал, что он лишится всего. If you right now had to leave your house and everything that you own at once, then it's usually a cause of distress. Состояние, если вам сейчас дали понять, что надо забыть о своем доме, некуда уже возвращаться, что все, что у вас было, с этим необходимо сразу расстаться. And then he took a vow. These 7 days, I'm going to fast. I will not take any food or water for 7 days. Обычно такое никого не радует, а вдобавок он ушел, сошел с престола, все оставил царство, принял обет, клятву, что будет поститься 7 дней и ночей, то есть не будет ни пить, ни есть уже. If after this class and kirtan, we say actually today there's no prasada. Если Випалашри вам объявит после киртана, что просада вечернего сегодня не будет, then it will be a cause of great distress. То мало кто из вас будет улыбаться. Parikshit Maharaj accepted these 3 causes of distress as great happiness because it gave him the chance to listen to Shukadev Goswami speaking the pastimes of Krishna. То есть все эти 3 вышеперечисленных причины, там, потерять всю свою собственность и знать, что скоро умрешь, отказ от еды, отказ от воды, обычно это вызывает страдания в людях, но он радостно отказался от всего и действительно был радостен, потому что это предоставляло ему шанс непрерывно слушать Харикатху из уст Шукадева Госвами. Now just consider that such joy he felt, such distress was turned into happiness by the spurti of Krishna, indirectly seeing Krishna in his heart by hearing Harikatha. So how much distress turns into joy by directly being in Krishna's lila? То есть, если вот такое состояние он испытал, вот это страдание для него превратилось в радость, благодаря тому, что он просто видел косвенно Кришну в спурти, внутреннем, внутри сердца, то что уже говорить о состоянии радости, которое испытывает тот, кто непосредственно видит Кришну, находясь в его лилах. So, in Srimad Bhagavatam, there Shukadeva Goswami describes. В Шримад Бхагаватам Шукадева Госвами описывает. How dukkha, the pain, the suffering becomes happiness for Брадхагопи. Каким образом страдание, дух становится радостью для Брадхагопи? When Krishna played his flute on the full moon night in the Sharad season, all gopis ran from their homes. Когда в полнолуние осенью Кришна заиграл на флейте в лесу, все гопи стали сбегаться к нему. And when they arrived there at the place of Dhirasa, и когда они прибыли к тому месту, где находился Кришна, then Krishna very cruelly spoke to them. Welcome to the forest of Vrindavan. Очень жестоко Кришна сказал им таким холодным голосом, ну, добро пожаловать в лес Вриндавана. Why did you come here exactly? А зачем вы сюда пришли? Maybe you came to see the forest. А, вы, наверное, пришли полюбоваться лесом. But now you've seen it. It's probably better that you go home. Ну, посмотрели уже на лес, я думаю, and нужно serve your husband. Пора вернуться домой и заботиться о ваших мужьях. By this you can go to heaven. Потому что благодаря заботе о муже вы пойдете в рай. Krishna gave in 10 verses gave so many arguments why the gopi should go home. То есть Кришна привел в 10 стихах аргументы, идеальные аргументы того, почему гопи должны уйти домой. They have just sacrificed their whole life just for him. And he's, what are you doing here? Go home. То есть услышать такое, когда ты пожертвовала всем, репутацией, своей будущей жизнью, счастьем после жизни,
ради него ты приходишь на встречу, он тебе говорит, что ты тут делаешь? So how gopis, иди домой. What gopis say in reply, that is called pranayagita. Ответ гопи Кришне называется пранайгита. Pranay means that love which is imbued with vishwas, confidence. Pranay это такой вид любви, премы, что как она пропитана доверием, равенством. The confidence, I am yours, you are mine. In fact, we are like one. Такой уверенностью, что мы одно целое, что мы друг друга так хорошо знаем и чувствуем, что мы полностью чувствуем друг друга. My mind, my senses, my body, my soul, everything are one with yours. Когда возлюбленный испытывает единство ума, единство сердца, такую полную близость и родственность. So due to love in the state of pranay, whatever Krishna says, the gopis simply cannot, you cannot send us home. И в этом смысле, так как гопи испытывают праная, то что бы Кришна ни говорил, что бы он ни вытворял, он просто для них неприемлема сама идея. Невозможно нам пойти домой. You cannot actually mean these words that you are saying. Они не верят даже им, потому что cannot accept this as a reality at all. Для них такая реальность неприемлема. То есть полностью. And gopis are crying and also angry at the same time. То есть они плачут от обиды и. That's called prana, not it's not anger like ugra, angry. Ferocious anger is called the parama pranayikopa ukti, the word spoken with the supreme loving intimate peevedness. Kop. Kop is anger, but it is the loving anger, it's not a with ugra, with fierce. Они обижены очень, расстроены словами Кришны и разгневаны. Они не отвечают ему гневливо, но не такой этот гнев, как мы думаем, гнев там яростный с мечом в руках. Это гнев такой любовный, просто обиженного сердца, раненого сердца, но сердце, которое преисполнено любви. То есть вот они обижены, как гневаются, Rodra, как воркуют. Though Rodra rasa, anger is a secondary rasa, gopis don't have this anger to Krishna. They can be angry with their mother-in-law. То есть Rodra rasa – это второстепенная раса, это гнев, но по направлению к Кришне гопи никогда не испытывают. Они могут там на свекровь гневаться там, или на кого-то. Rodra никогда не фигурирует в их отношениях с Кришной. So then gopis said to Krishna, и гопи сказали Кришне. No chetvayam viraha jagyupayukta deha jadena yama padayo padavim sakete. Very famous verse. Очень известный стих. Gopis are saying, oh, my pranavallabha. Oh, pranavallabha. Here's Sakha, they say Sakha, friend. It means pranavallabha. Они обращаются к Кришне как друг. One who is as dear to me as my prana. Но они имеют в виду пранавалабха. Ты мне дороже моей праны. Ты настолько близок мне. Your gentle, sweet smile and loving glances and enchanting song of your flute have ignited the fire of calm. But that means praying, a fire of love in our hearts, and with a strong desire to meet you. Say again, your tender words. Your sweet smile. Твоя нежная улыбка. Has avaloka, your loving glances. Твои ласковые взгляды. Твоя игра. Твоя игра на флейте, твоя артистичность. Have ignited a fire of prayer in our hearts. Разожгли огонь премы в наших сердцах. And this fire is so vast. Этот it can only be extinguished by a huge flood. Этот огонь стал таким огромным костром, что его можно потушить только потопом. Of nectar. Потопом нектара. Krishna said what? Кришна сказал что? Even Four incarnations of Supreme Lord came, and all the demons and demigods together just to make one pot of nectar. Where am I going to get a flood of nectar from? Где я вам возьму, откуда я вам возьму поток целый амрита нектара, когда целые четыре инкарнации Господа и все деваты и все асуры вместе долго пахтали океан, чтобы крошечный горшочек заполучить.
Gopi say, Adaram Ritapur, there is a flood of nectar in your lips. А Гопи говорит, этот поток в твоих устах кроется. So Sincha, first word is Sincha. The first word has extreme emphasis. So Sincha means extinguish. Первое слово в предложении всегда играет важную роль, то есть много веса несет в себе. Он говорит, Sincha, туши. If someone by accident makes a fire in a house, если случайно кто-то же там уронит спичку и в доме начнется пожар, then what is the dharmic thing for them to do? Что, как правильно человек должен поступить? At once they have to put it out before it spreads all over. Ты разжег пожар, ты обязан его потушить. If they don't do that, then it will be adharma. То есть если человек сразу не поступит правильно, не потушит, это тоже будет нарушением дхармы. Krishna, you have told us we should do dharma, but what about you? Кришна, ты наставлял нас так долго о том, что мы должны придерживаться дхармы. А как насчет тебя? You have lit this fire in our hearts, which is about to set fire, will burst into flames. And so, if you want to speak about dharma, you should follow dharma yourself and put out this fire with the flood of nectar from your lips. Поэтому, если уже зашла речь о дхарме, ты разжег этот огонь в наших сердцах. Это пламя бушует так, что мы сейчас все сгорим. Поэтому туши потоком нектара своих уст. Now gopis make a threat to Krishna. То есть сейчас они уже угрожают ему. No, chet vayam virajam kyupa yokta. And if you don't do it, then it will be like sati. And will the fire of separation will come out and will be immolated. А если ты не потушишь этот пожар, то наш всех ждет такая же участь, как сати. Мы с самосожжением уйдем из этого мира от чувств разлуки. Дианейна яма падио падавим сакетей. And because whatever you meditate on at the time of death, then you will go there. So then we'll go to you anyway. А так как мы будем думать о тебе в момент смерти, то мы к тебе придем в любом случае. So there are many explanations of this verse. I want to just tell today one very unique interpretation from Rasikutang's Goswami. Есть очень много разных трактовок этого стиха известных, но я хочу сфокусироваться на пояснении, на комментариях Rasikutang's. So, gopis are saying that if you don't extinguish the fire of prema in our hearts, Гопи говорит, если ты не потушишь этот пожар премы в наших сердцах, then we'll reach the dashamadasha. То мы дойдем до дашамадаши. The tenth stage. If you have an illness, it goes through 10 stages, and the last stage that means you'll die for sure. То есть уже до крайнего дойдет, доведешь нас, потому что это уже последнее предсмертное состояние. Mm-hmm. То есть уже недолго осталось. But gopis are saying, however, we have one great fear. Гопи говорит, ну мы переживаем. That in our next life, что в следующей жизни, в следующем воплощении, we won't be able to have the darshan of such a kapati, such a dirt like you. Говорят, если ты не будешь тушить этот пожар, то ты доведешь нас до уже плачевного состояния, и мы умрем. Единственное, о чем мы волнуемся, что в следующем воплощении у нас не будет возможности общения с таким обманщиком, лицемером и негодяем, как ты. And this will be a great calamity. Это будет очень печально для нас. You know, usually if someone meets a rogue, a rascal, a cheater, обычно, если кто-то повстречается с каким-то обманщиком, they do not see that person, they think they become very happy, it's very good. Если кто-то в жизни сталкивается с проходимцем, то возможность не видеть этого проходимца больше – это великая удача. То есть, but думаешь, gopis are saying something else. Но гопи другое хотят сказать. They say, we heard from Purnamasi Devi that you are not a human being. Мы слышали от Пурнамаси, что ты не простой смертный. She said that you are Bhagavan. Она сказала, что ты Бхагаван. So by meditating on the lotus feet of Bhagavan, the Munis, they attain Sayuja Mukti, liberation into the impersonal Brahman. Медитируя на лотосные стопы Бхагавана, Муни, мудрецы, они достигают Sayuja Mukti, сливаются. Now we directly perceive that you are a human. Но мы это видим, что ты простой смертный. But we have to see through the ears. We have been heard from the authority, Purnamasi Devi. She's not less than the Vedas in authority. То есть протекша наводит нас на мысль, что ты обычный смертный, но так как мы должны слушаться старших, авторитетные источники, она говорит, что ты Бхагаван, то мы должны как-то поверить в это, наверное, положиться на уши и уверовать. So, because we are always thinking of your lotus feet. Так как мы всегда думаем о твоих лотосных стопах, then
If we die now of separation, если мы сейчас от разлуки умрем прямо сейчас, then we may get mukti, саюджа мукти. То мы наверняка саюджа мукти тогда получим. And into Brahman. Сольемся с Браманом. And when one is liberated, there's no question of any kind of relationship with anything or anyone. А если мы получим освобождение, то у нас уже речь идти не может о каких-то отношениях с кем бы то ни было. And therefore we'll attain complete peace, and we won't be able to see a cheetah like you, who gives us so much pain. Наконец-то мы обретем полное умиротворение и спокойствие, и нам не придется сталкиваться с таким обманщиком, как ты, который постоянно причиняет нам боль. So, even ordinary devotees consider that the Sayujya Mukti is like Kaivalyam Narakayate, it's like hell. Даже для обычных преданных идея безличностного освобождения подобна перспективе отправиться в худшие места в аду. It's worse than drinking poison. Это хуже того, чтобы выпить яд. And gopis premis, they're not ordinary devotees. А гопи не просто преданные. They're embodiments of Mahabhava. Они олицетворение Махабхавы. But they're saying, "О, Кришна, if you don't give us the nectar of your lips, then we'll go into Brahman." Но они грозятся, Кришна, если ты сейчас не потушишь этот пожар нектаром своих губ, то мы отправимся, сольемся с Браманом, что считается очень хорошей перспективой для мудрецов. И потеряем возможность все время испытывать боль благодаря такому обманщику, как ты. So gopis are saying this in loving anger. То есть гопи говорят это с любовным гневом. And it's the example where the suffering of being tortured and cheated by Krishna is a great bliss, and the bliss of Brahman is considered most terrible. Вот это пример того, как вот эти страдания, которые они испытывают от боли, которые Кришна вынуждает их испытывать своими проделками и поведением, что становится более радостным, чем вот эта возможность отправиться в получить саюджа мукти. So then, Braj Gopis, two verses later, they give another example. И позже, через два стиха, там гопи приводит еще один пример. Very sweet. Очень сладкий. Sriyat padam bhujarajas chakametulasya labdva vibakshasi padam kila britya jushtam yasya svavikshan utanya sura priyashas tadvadvayam chatavapada raja prapanna. It means, O Krishna, O Swami, Гопи обращается к Кришне. О, Кришна! Great demigods such as Lord Brahma do hard austerities to get the merciful glance of Lakshmi Devi. Великие девы, такие как Брама, они совершают суровые аскезы, чтобы обрести милость взгляда от Лакшми Деви. But although that Lakshmi Devi has attained an unrivaled position upon your chest, несмотря на то, что Лакшми Деви вне конкуренции, потому что она занимает полноправное место на твоей груди, but she always desires to serve your lotus feet. Все же ей хочется служить твоим лотосным стопам. Along with so many other servants. Хотя этим служением приходится делиться с другими слугами. And her co-wife, Tulsi. И совместной женой, и еще одной женой, Туласи. So, just like her, we have come to take shelter of your foot. И подобно Лакшми мы пришли, чтобы почтить пыль с твоих стоп. So this is the general meaning. Это общий смысл слов. The idea here is that Lakshmi Devi is accepting three types of suffering. Идея заключается в следующем, что Лакшми принимает на себя добровольно три вида страданий. First, Lakshmi Devi is the only personality. Many servants can be at the feet of Bhagavan, but only Lakshmi Devi is on his chest. Потому что that's her unique position. Положение у Лакшми уникальное, потому что лишь только она может находиться на груди Господа. У его стоп могут находиться разные преданные. But out of prema, she's accepting the suffering. What would ordinarily be suffering to take a lower position? No, то есть ее положение гораздо выше, но все же из-за любви она готова принять положение, которое гораздо ниже ее.
законного then the second suffering. Положения. Второй вид страдания. That it is said in the in India. В Индии считается. That if there's a stone statue. Если of a woman. Сделать каменную статую женщины. And the husband will say to his wife. И муж скажет своей жене. This is your co-wife. Вот я женился еще и на этой. Then even она будет жить с нами. Without thinking, just reflexively, she'll smash it with a baseball bat. Не задумываясь, просто чисто на инстинктах она схватит бейсбольную биту и тут же размолотит эту статую в пыль. So to accept a co-wife is also suffering. То есть для женщин эта идея вообще, идея, что мужа будет еще одна жена, это безумие полное. But she leaves the chest of Bhagavan and goes to his lotus, but who's serving his lotus feet? Tulsi. То есть это чистый ад для женщины. И вот тут получается, Лакшми сходит с груди, чтобы служить Господу его стоп, но там она встречается с Туласи. But at the lotus feet of Bhagavan, there's a crowd of devotees there. Только тут, там еще... So many Vaikuntha Parikars. Целая толпа преданных, много спутников с Вайкунтхи. So the third suffering третий вид страдания. Accepting residence in a crowded place. Жить в многолюдном месте. Резиденция в многолюдном. Ну, как обычно, вы приезжаете на картику, а можно я буду один жить в комнате? Just take a room with these five devotees. No, I want Bhagavan. А вас спросят, а ты не хочешь поселиться с этими пятью? Я говорю, нет, я предпочитаю все-таки один жить в комнате. So Lakshmi Devi, gopis are saying Lakshmi Devi has accepted three types of suffering. И гопи объясняют, что Лакшми добровольно приняла на себя вот эти три муки. Why? Out of love. Почему? Потому что она любит Господа. Because she did not approach you for her own happiness, it's only to please you. Она же не пришла к твоим ногам ради собственного удовольствия, она пришла, чтобы угодить тебе и послужить тебе. So gopis are saying, so in the same way. И гопи говорят аналогичным образом. We have not come for our own happiness, we have come only to serve you. Мы не пришли ради собственного удовольствия сюда к тебе, мы пришли, чтобы послужить тебе. So this is extremely beautiful point that gopis are making. Тут гопи выражает очень красивую идею. And it is one of the profound characteristics of prem. Которая раскрывает одну из глубинных качеств премы. Chaitanya Mahaprabhu said, "Gopi bhato padakamalyo das das anudasaha." I am only the servant of the servant of the servant of Gopinath Krishna. Chaitanya Mahaprabhu, я всего лишь слуга, слуги, слуги, слуги Гопинатха Кришны. Just consider Брадж-лила. Просто задумайтесь о Брадж-лиле. There are so many Yutashris, that means very beautiful gopis who are leaders of their own group. Там живут столько Yutashvari, то есть очень красивых гопи, выдающихся красивых гопи, которые возглавляют свои группы. Now, Lalita, Vishakha, Chitra, Champakalata, all the Sakis of Radhika, they're so beautiful, they're so qualified. Actually, they can be Yutashvis, leaders of their own group. На самом деле, все Сайки, главные подруги Радики, Лалита, Вишака, Читра, Чампакалата, они настолько красивы и настолько талантливы, и вообще обладают такими достоинствами, любая полноправно могла возглавлять Юту, быть Ютешвари сама. Only out of love for Krishna and seeing the great exalted qualities of Radhika, they just prefer I want to be your Sakhi. То есть они добровольно лишают себя вот это право быть Юдешвари и становятся Сакхи Радики, потому что испытывают такую сильную любовь к Кришне и пленены сладостью Радхи. So they qualify to be Naikas. Они все могут быть героинями, независимыми Naikas. But they take the position of Sakhis out of pride. Но они принимают добровольно это более низкое положение Сакхи из-за любви. That means they have no desire to meet with Krishna. То есть значит у них нет никакого желания индивидуально лично общаться с Кришной. They understand this beautiful girl, Radhika can please him more than anyone. То есть это настоящая любовь не проявлена. Они любят его и хотят услужить ему лучшим образом, но признают, что лишь Радика может наилучшим образом угодить ему, и поэтому они служат ей и таким образом выражают свою любовь к нему. So how great is the prema of Lalita, Vishakha and Astasalila? Как можно описать величие любви Лалиты, Вишаки? Now another astonishing thing is that actually Rupa Manjari, Rati Manjari and the Manjus, they are also so qualified that they could be not Sakhis only,
They could be Yukteswaris also. Еще более удивительная вещь, что манджари, служанки радики, такие как Рупа, Рати, манджари, они тоже настолько красивы и талантливы, что могут быть не только саки радики, они могут быть Yukteswaris тоже. Don't think Rupa Manjari is a dasi, she's a maidservant, she's younger, so she's taking it. No. All the manjaris are so great. They could be the Yukteswaris. Не думайте, что group leaders of their own group. Что они помладше, может, не такие красивые. Нет, на самом деле они удивительно красивые и могут быть Yukteswaris, тоже быть руководительницами собственных групп гопи. But out of love for Krishna and seeing the greatness of Shrimati Radhika, they have taken the position of Nitya Sakhis. Но из-за любви к Кришне и признавая величие, превосходство Радики над всеми, они выбрали вот это положение, Нитья-саки. And not only that, but the Manjaris who are Нитья-сакис, seeing the greatness of Lalita and Vishakha, they don't even want to be Sakhis. И они не только решили быть Нитья-саки, но и признавая величие любви, силу любви Лалиты и Вишакхи, они даже не хотят быть на одном уровне с ними, Саки. You can see in Radha Krishna Ganadesha Deepika. Radha Krishna Ganadesha Deepika. Srila Rupa Goswami Pad describes the Yuta, the group of Radhika is divided into Vayasya, Sakis, and then duties, messengers, and Dasis, maidservants. Rupa Goswami Pad описывает Vayasya. That means Sakis. Это Саки, дути, посланников и слуг. So most of the messengers, they're old ladies. Большинство дути, посланниц, это уже взрослые, пожилые иногда женщины. Some have gray hair, some have no hair. Кто-то уже седой, кто-то совсем. Some have wrinkly face. Облысевший, кто-то. Some are Brahmin ladies even. В морщинках. And like middle-aged. Ну такие уже женщины за пределом. But somehow they take some messages sometimes. Ну такие они уже не, и кто-то старенький, некоторые брахманы, иногда они берут какие-то записки, передают какие-то сообщения. And then you see the dasis. You see the dasis. And what bolt comes to Krishna. And потом the dasis, the maidservants. Rupa Goswami describes the maidservants. It's the barber's daughter. А слуги, ну это дочь цирюльника, например. The laundryman's daughter, the dobi's daughter. Дочка прачечника. The street sweeper's daughter. Дочка дворник. These are the dasis in the group. Это служанки в группе. So Rupa Manjari is qualified to be a Yukteswari. То есть Rupa Manjari, она может быть сама героиней, быть Yukteswari. But out of intense love, even she doesn't want to be a Sakhi, she wants to be a Dasi. Но она отказывается. To do the Dasi Karya, the duties, the servant, the activities of a Dasi. То есть движимая любовью к Кришне и признанием превосходства Радхи, она добровольно не только не становится Сакхи Радхой, она становится ее служанкой. So understand when we say Radha Dasi, Radhikara Dasi Yadi Hoya Bimar. Когда мы говорим Radha Dasi, Sigra Velaita Gokula Khan, Srila Bhaktivinoda Thakur is saying, if someone has the Abhiman, I am Radhika's Dasi, maidservant of Radhika, they easily attain Krishna if they have this mood. То есть когда Бхактивинода Такур говорит, когда кто-то признает себя или провозглашает себя служанкой Радики, то с легкостью обретет Кришну. Когда у нас есть Абиман, вот такой, я служанка Радики. But understand these manjaris, they're not dasis. Но понимаете, что это is a very low status position in society. Манджари по факту в реальности не то, что они служанки, что они занимают такое низкокастовое положение. They're qualified to be Yukteswaris. Они по качествам, по квалификации они могут быть Yukteswari. Они хотят служить таким образом, как слуги, потому что они так сильно любят Кришну и Радху. So that which would ordinarily be the cause of dukkha becomes the cause of sukha. Поэтому то, что обычно было бы причиной дукхи, страдания становятся причиной радости. So Srila Raghunath Das Goswami Pad is praying. Padabjayastababina bharatasyameva nanyatkadapi samaye kila deviyache sakyayate mama namostu namostu nityam dasyayate mama rasostu rasostu satyam. Radhika was very pleased with the service of Rati Manjari.
Радик, Рагунатх Дас Госвами молится таким образом. Радик однажды была очень довольна служением, которое совершила Рати Манджари. She said, "Oh, Rati Manjari, come here, sit with me." Она сказала: "Рати Манджари, иди сюда, присядь рядом со мной." What can I give to you? Что я могу тебе подарить? She said, "Oh, Radhika, I am serving you only for your happiness. I never want anything." Ради Манджари сказал: "Радика, я служу тебе исключительно ради твоего счастья. Я ничего для себя не хочу." Radhika said, "No, you should take a benediction." Радика настаивала: "Нет, я хочу дать тебе какое-то благословение." Sit with me, you can be my Sakhi. Сядь со мной, будь моей Сакхи, моей подругой. Rati Manjari said, "Sakhaya Tema Manamosta Namosta Nitam. I bow down again and again eternally to the position of your Sakhis." Rati Manjari сказала: "Я склоняюсь в вечном поклоне, снова и снова склоняюсь перед возвышенным положением твоих Сакхи. But I don't want to be like them." Но я не хочу быть среди них. Dasyaya Tema Rasostu Rasostu Satyam. I only want to experience the ever-fresh rasa of the service to your lotus feet as your maidservant Dasi. Я хочу вкушать вечно свежую расу возможности служить тебе, Радика. Я хочу быть твоей служанкой. Гоу Премананде! So I prepared a class to go on in another 2 hours. But we ran out of time. Yesterday I went over time, so материала для класса у меня много, можно еще на 10 классов хватит, но как всегда у нас закончилось время, и вчера я очень долго времени отнял у вас. Простите меня, и сейчас. I am very sorry. Please forgive me. Today I will stop on. Сегодня, вчера я очень долго все растянул. Сейчас я хочу закончить вовремя сегодня.